Попова Светлана Михайловна, бабушка вот этого мальчика и опекунша. Первый раз? А, ну вообще мы начали знакомство в 2008 году. И с февраля этого того года мы лечимся. У нас у него поражена центральная нервная система в виде задержки психоречевого развития. Четыре вот, года ему сделали прививку, и после прививки у него, в общем-то, начались приступы, эписиндром признали. Жили на таблетках все эти годы. Уже забыла, как они называются. В общем, остановилось полностью развитие мозга. И вот когда он осиротел, полностью осиротел, мы пошли по другому пути, начали его причищать молились Богу, просили. И вот Он нас привел к этому человеку замечательному. Когда мы пропили эти лекарства, 80 дней мы с перерывами пили, у него прекратились приступы. Лекарство от лекарств отказалось сразу. И вот без этих лекарств на фоне всех этих вот лечений у него прекратились приступы. Когда сделали впервые за 10 лет энцефалограмму, она не показала этой болезни. Врачи были, конечно, очень удивлены, не верили, вводили нас по всем замкнутым кругам, чтобы мы переследовались. Но, тем не менее, результат есть результат. Вот. И начало развиваться у него все. Он начал говорить фразами. Уже такое, может сказать, как настоящий подростки. И грубит, а то он этого не умел.